Голос твій гучніший гром і головоніл боча, маєш дивовижну силу, що тече, як ріка Перевір ти ту могилу та могила пуста, Чи являвши цьому світу, хтось подібний дива. І над демонами силу твоє має ім'я. Маєш силу в світі вищим, мертвим палголія. Ворога в ти маєш силу, пащі всі закрива. Навіть уста меч, ти перевір, ти є Господь Коли змертих підняв, очі ти відкрив, Сліпому звір ти дотиком дав. І твої дива нікому не злічити, ніяк вори клікаря чекали, дав новим життя. Цим ворожа сила крикнуть перемога моя. Ангелів ти маєш, армію, не злічену майже авіця. При Прийде день, коли коріна зінеть земля. То буде і не спітного тобі Господь.

Безліку, Скільки в житті штормів ти вгамовав моїм і розділив морі. Безліку, скільки пророц таки, що важко повірити, стали реальністю, Безліку, скільки отримали шанс новий у житті, руки свої здійміть, Безліку, скільки завірених, вірених, хто ходив, зараз повірили. Без скільки хвороб таких, де лікарі без дива своїм цілим, без міку, скільки безсилих ти сили наділив, діті, скажіть усім, без міку, скільки спасрічників, скільки ти воскресив, скільки пустить могил. Добрый день. Я извиняюсь, что я сейчас на русский перейду. Вы знаете то, что говорила Светлана до этого? Я э, тоже я в служении прославления очень долго. Я раньше когда-то в детстве, когда-то в, в юности занималась бальными танцами, которые сейчас проходят. Вот и я пришла в церковь, я осталась в церкви благодаря служению, потому что в, в церкви были там, в церкви была танцевальная группа. Просто есть люди творческие, действительно, это то, что дар, который Бог помещает каждого, ну каждого, как он захочет. И я хочу сегодня поздравить. Сегодня говорят день художника. И я хочу поздравить всех тех людей, которые связаны с этим искусством, вот всех всех деятели этого искусства. Вы знаете, что у нас в тоже есть художники, и многие из нас, кстати, тоже есть художники. Вы знаете, то, что мы сейчас носим с вами, это тоже когда-то кто-то придумал. То, что мы где-то вот сидим на стульях, это тоже кто-то когда-то это придумал. Это творческие люди. И слава Богу за таких людей. Аминь. Вот. И я хочу э, действительно поблагодарить Бога за то, что Он мне дал какие-то вот такие дары, дарования. Я никогда раньше не пела, чтобы вы хотели сказать. Я люблю больше танцевать, больше такая я это и э, я э, просто, когда ты э, при, принимаешь решение служить Богу и э, благословлять таким образом людей для Его царства, то Бог начинает тебя по чуть-чуть взращивать, Он дает тебе э, и таланты, и способности, но тут самое главное желание. И я хочу вам пожелать и нам всем пожелать, чтобы в это время войны у нас не пропадало желание, чтобы мы горели как как личность, как, как сами, как люди, нам это очень важно, и также для Царства Божьего, я знаю, что да, ситуация, ну, враг убивает, дьявол ворует, но Бог, Он силен, Бог, Он силен, Он вчера, сегодня, вовеки тот же, и я верю, что победа настанет, мы дождемся этой победы, Продолжаем эту победу и в нашей жизни тоже. И также я хочу сегодня призвать, если кто-то сегодня есть первый раз, или у нас в гостях, или он хочет прийти к Господу Богу и вообще не то, что узнать. А с Богом жить намного проще и намного комфортнее и спокойней. За меня когда-то молилась баптистская семья. Она меня приглашала, тащила в церковь прославлений. Я это, в косыночке хотела, но я почему-то туда не пришла. Но я знаю, что за меня молились. Поэтому, если сегодня никого нет, кто-то, может быть, сегодня у нас в гостях или новый человек, я хотела бы вас сегодня... А, в онлайне тоже? А, куда мне смотреть? В камеру. Добрый день, еще раз. Хотела вас пригласить в путешествие. в путешествие, пройти жизнь дальше с тем, кто вас любит, тем, кто о вас постоянно думает. И даже если вы одни, бывает такое, что человек остается один на один. И у меня такое есть, и у каждого, может быть, даже кто здесь присутствует, бывает такое, что ты остаешься один на один на один со своими проблемами. Но есть тот, кто всегда будет стоять за тебя. И есть тот, кто всегда будет поддерживать тебя. И это твой Создатель, это наш Создатель.